Итак, друзья, получился вот такой вот мангал, поистине циклопических размеров. Мангал такой большой, что не влазит в объектив камеры. Подставка труба 20 на 20, стенка 1,5. А на дровнице труба 15 на 15. Сам мангал изготовлен из листовой стали толщиной 4 мм. Размеры мангала 1100, высота жаровни 150, ширина жаровни 350, топка 350 на 350, высота 500. Так, крышка толщина 2 мм. А тут у нас задвижка, чтобы выгребать угли. Ну или можно использовать как дополнительное поддувало при готовке на казане. Вот такой вот замечательный мангал, друзья, получился. Итак, друзья, кому понравилось, ставьте палец вверх, подписывайтесь на канал. Мира, добра вашему дому, здоровья вам и вашим родным. Я желаю вам удачи. Обязательно зацените одно из следующих видео. И до новых встреч. Пока-пока.